зависит от случая жизни. И сама жизнь, наверное, это тоже какой-то случай. У нас в школе был преподаватель по военной подготовке, который водил нас на уроках стрелять в тир. Ему понравилось или мое отношение к стрельбе, или так, сколько я очков попала, я даже уже не помню этого. Но он посоветовал мне обратиться в клуб профессиональный, в клуб «Динамо», и записаться к тренеру. Ну, я пошла туда с братом, с двумя со своими подружками, осталась только я. Вот. Ну, я не знаю, тренеру тоже очень понравилось мое отношение, видно, к стрельбе, то, как я это все делала. Может быть, и мои очки первый раз, которые я попала, потому что все были в мишени. Все выстрелы, что мне дали, все были в мишени. Ему это понравилось, было кучно. И он предложил мне продолжить заниматься стрельбой. Ну, так и началась моя спортивная карьера. Я никогда не думала, что буду заниматься профессионально спортом вообще, не только стрельбой. Мне многие задавали вопрос, почему именно стрельба, это же мужской вид спорта, и почему именно ты туда пошла. Но я не знаю, я никогда не думала, что буду заниматься спортом. Я хотела в детстве быть актрисой, хотела быть врачом, учителем, даже в космос хотела лететь, быть космонавтом. У меня были такие тогда желания, и я думала, что так оно и будет. Но жизнь, как говорится, расставила все по своим местам. Эмоции. Я не знаю, я воспитывалась в такой стране, где эмоции не были никогда главным. Нас так воспитывали, что мы должны были быть самыми сильными, независимо от категории и ранга соревнований. Ну и вот такие же эмоции были. То есть выступления на чемпионате Союза, и чемпионаты мира, и чемпионаты Европы. На наших лицах невозможно было там определить эмоции какие-то, что вот как мы видим, многие иностранные зарубежные спортсмены кричат после победы. Нет, у нас такого не было. Вот. Это было не спортивное поведение у нас считалось. Поэтому, когда я выиграла эту золотую медаль, я тоже отнеслась к нему очень спокойно. Единственное, что меня удивило, и тогда это поведение фотокорреспондентов, которые пытались сделать фотографию первой золотой медали и сидели на спинах друг у друга, тащили меня за рукава, чтобы я там повернулась к ним лицом, улыбнулась, там что-то сказала. Но для меня это был, конечно, шок, потому что это и впервые такое было, я видела. А осознала потом, наверное, через дней 10, уже на Олимпиаде, я осознала, что я все-таки олимпийская чемпионка. Когда я стала чувствовать отношение спортсменов всей сборной Союза, независимо там от вида спорта, как они меня поздравляли, как желали мне всего хорошего и как ко мне относились. Ну, тогда я и поняла, что я, наверное, все-таки чего-то добилась в этой жизни, что-то выиграла. Были мы на Кубке мира в Южной Корее, в Сеуле. Нас туда привезли, и там был типа Диснейленда, но он назывался Синдбад Ленд. И повели нас на аттракционы различные. Там были разные аттракционы, были корабли, которые раскачивались так, что ты потом лицом вниз был. Естественно, были визги. Но мне больше всего понравился, когда нас повели в комнату ужасов. Привели нас в огромный зал, там были накрыты столы, перед каждым стояла тарелка, наушники лежали, вилки, ложки, стояло кресло, каждый садился в это кресло и выключали свет. Выключали свет, и была кромешная тьма, и вдруг начинает летать гроб. Гроб со скелетом. Но для меня это не было так страшно, как бы. Для меня было страшнее, когда вообще погас свет, и за моей спиной разбилось стекло, и я слышу шаги по этому стеклу. И
я слышу, что кто-то ко мне сзади подкрадывается, а ничего не видно даже сидящего человека. То есть, и у меня была только одна мысль, чтобы кто-то из моих знакомых не пошутил и не дотронулся до меня, потому что это было бы, ну, я не знаю, там, где бы я оказалась и что бы это случилось бы. И вообще, вышла бы ли я с этой комнаты ужасов вообще живой. Этот эффект прошел, еще что-то шептали мне на ухо, там кто-то, кто сзади ко мне подкрадывался на одно ухо, на другое ухо. Ну, вот это все в наушниках, мы это все слышали. У меня было такое чувство, что это только со мной происходит. Оказывается, это слышал каждый сидящий за столом участник. Вот. Ну, вот это вот мне очень запомнилось. И когда мы выходили уже с этой комнаты ужаса, проходили коридор, и там в нишах стояли такие манекены, и такая смерть с косой стояла. И вот все прошли, а мне надо было остановиться возле этой смерти. И я смотрю, она начинает на меня наклоняться с этой косой. Но тут точно я уже не выдержала. Там, наверное, слышали все на улице. Я с таким криком выбежала с этого коридора, с этой комнаты ужасов, что люди не поняли, что там произошло. Вот. Но вот такой мне случай запомнился из моей жизни. Хотя в моей спортивной карьере было очень много таких интересных случаев. И вообще моя спортивная карьера была очень интересная. Я считаю, что это был самый счастливый, самый удачный отрывок из моей жизни. Мне хочется, чтобы мои друзья, мои фанаты просто спорта узнали, как я сейчас живу, чем я занимаюсь, какие у меня проблемы, что я чувствую. Ну, для этого я и хотела создать этот канал, чтобы пообщаться, может быть, даже с кем-то увидеться. Я думаю, что этот канал позволит мне найти моих старых друзей, обрести новых друзей и еще много-много фанатов спорта.